Катюша. Доброго утра. Доски какие-то валяются, приехали. Кубик. Это решение приобрести 100-ю доску, так как все переигралось. Крыша должна была изначально быть 400 толщиной, но я переиграл по утеплению и буду утеплять я пеноплексом. Ребята, пеноплексом, да. Вот таким вот. Вату нахрен, эту всю вату не хочу, ничего. По этому поводу я еще расскажу. Но фишка такая, что у меня 200-я доска же привезена. Я планировал две вместе ставить, специально эту доску. Заказывал, ждал. Две на ребро, и получалось 400. Утепление должно было 350 быть. Вот толщина крыши должна была быть. Но переигралась, и теперь у меня крыша 300. То есть по логике вещей надо было 150 их 2 штуки, да, и все и 300 было бы. Уж коль куплено. И как бы мне жалко почему-то 200-ю использовать. Как бы пригодится она еще, вернее, такая доска. И я решил еще 100-ку добавить, чтобы не пилить вот эту. Во-первых, и пилить это полная фигня. И вот 100-очку по-бырому мне привезли. А сегодня еще ночью у меня был дзен. И я понял, как я буду стропила между собой стыковать наверху. Во-первых, выскочила в одном месте интересная задумка. Тем самым я, потом я покажу, расскажу про нее, вернее. Тем самым я усилитель туда еще спрячу. И буду я внахлёст крепить верхушку коньковую. Хотел сначала в стык, друг друга, да, и фанерные усилители ставить. Но это трудоемко, и нахрена оно, да, надо мучиться. Нахлёст нормально. Сейчас поставлю там 2 доски. А, да, кстати, я что-то ничего не показывал, да, не снимал. Вот у меня вот так вот получается все. Все кривое, видите, вот, да, вот. Фронтон, я говорил, что он кривой. Фу. Это, в принципе, вообще не важит нисколько. Вот, потому что чистовые, я буду 600 между делать стропилами. Я одну первую выставлю идеально ровно и от нее пойду шагать. Сегодня же хочу пролить цементом вот эти лотки, полностью сверху начну лить, прям жидкой, чтобы оно протекло, прям не знаю, зачем такое усилие нужно. Какое должно быть создаться усилие, чтобы сорвало крышу, оторвало с фронтоном, это чушь. Куда здесь? Это нереально просто. Такой домик, чирик. Какой-то и маленький становится сразу с досками. Сейчас это цементом пролью скаты. И доски надо убирать. Если время будет, время уже не будет, уже 2 часа. Надо заливать, 3 часа уезжаем. Забавно получается. Папа он бежит. Оп, папа включил случайно насос. Спасибо. Доски все плавают, да? О, папа, мудень. Мы именно должны сразу махом литься. Вот такая, здесь 2 ведра и ведро воды. Вот такую херню хочу сделать. Прольется как надо.
Ну вот так вот получилось. Вот. Эту сторону я больше хотел пролить, вот здесь прошлогодний. Ну и заодно стал лить с самого верха. Здесь не буду лить, там прочняк. Все, сегодня все. Всем привет. Уже вечер. Ничего сегодня не было. Ничего сегодня не съемывалось и не делалось. И вообще я тут приехал. Что я приобрел? Печные дела всякие приехали. Тихонько приезжать. Но это не я. Человек, который будет делать все. Я приобрел дверочки. Это прочистные будут. Сейчас покажу. Я как только их увидел, сразу понял, что эти дверки должны быть. Раз. Вау. Вперед было тянуть. Вот такой механизм. Дверка прочистная. ДПРЗА. Кельты. Как-то кельты вообще ни к селу, ни к городу, по-моему. В дизайне. Должно быть, потому что прям радовать глаз. А еще знаете, что я приобрел? Для этого монстрика маленького. Я уже задачился поиском бит. Да, у меня вот. Так, ну брать. В моем арсенале появилась Милуоки. Те, кто знает, кто такие Милуоки, вернее, блин, понимаете, у меня первый раз Милуоки вообще в руках. И еще, знаете, что я приобрел? Вот такой вот набор. Он же сразу, сейчас покажу, какая-то вещь. Я не понимаю, Германия тыры-пыры, произведено в Британии. Ну, короче, это не имеет никакого к Китаю никакого отношения. Я даже в магазине попросил открыть, потому что меня очень интересовала одна вещица. Только вычитал про нее. Выглядит следующим образом. Вот. Видите, это чудо чудесное. Сила магнита здесь я просто офигею. Я даже еще не пробовал эту штуковину в работе, не знаю. Но я более чем уверен, что это работает как надо. Вот эта хрень прикольно, я повелся на то, что это зачищать провода. Она же сразу и держатель для бит. Это все ударное, это все для импакта. Мне даже интересно проводок зачистить этой штукой. Извините, не в ту сторону. Надо еще и сжать. Блин, вы понимаете, как просто это работает. Клево. А еще эта фишка используется. Смотрите. Чирик, и у вас получается отвертка. Прикольно, да? Но. Вон оно куда убирается. Ну вот для чего этот держатель вообще? Сам это его фигует на потом. Хлобыськ. А теперь мы берем саморез. Вот для чего это. Видите? Надо дотянуться. Как раз. Ой. Пардоньте. Идемте на улицу в сандалим куда-нибудь. Наш же экспериментальный уже раз. Понимаете, как это удобно? Здесь вообще пофиг. Ой. За передним чехлом я не заметил, что туда это ушло. Вот такая вот штуковина. Я не понимал, что это такое. Это 0 обозначает. Типа до сюда дошло, все. Ну да, и видно с боков. Ну сейчас мы пойдем доски таскать. Крутить сегодня нечего. Выглядит это так прикольно. Вот эта штучка-дрючка. О, торсионная бита. Когда я уже ощущу всю эту мощь.
Конченый хлам я выкинул на. Забыл показать. А еще то что, да, при таком. Раз, ну так, в руке можно было, конечно, так и обойма на месте. Но с учетом того, что ты можешь пользоваться этой обоймой, в принципе, нужды вообще в рукодержании нет. Ну, как бы ровно. Да, кучеряво. Прикольно.